Всем привет! Я сегодня решила вам показать кухню для парби. Сейчас мы ее будем собирать. Так, тут у нас есть два шкафчика, но из них открывается только один. У нас есть микроволновка, полочка, раковина, плита и духовочка. Тут надо только делать духовку. только одну такую вот детальку и вот это вот у нас все готово теперь будем делать стульчик у нас для стула есть три детальки сперва нам надо закрепить спинку вот и чтобы ножки не шатались, надо всех их скрепить. Так. Вот такой вот у нас стульчик получился. Это у нас было в одном наборе. Ну, там еще продукты. Я вам потом покажу. А в следующем наборе у меня шел такой холодильничек. Туда мы вставим полочки. Вот такие вот уже стояли. Тут у нас вставлена кофеварка. Ой, и два ящичка. Так, сейчас мы будем вставлять. У нас есть вот такие вот детальки. Будем вставлять большую вот сюда вот наверх. Вот это можно вот сюда вот. И вот сюда. В этой стороне у нас все готово. Осталось еще вот такие вот две штучки. Давайте мы ставим вот сюда вот одну. И вот сюда. А еще у нас есть вот такая вот коробочка. Она у нас другая чуть-чуть, но тоже полочка. Вот, холодильничек у нас уже готов. Закрываем. Осталось нам сделать полочку. Берем и будем вставлять вот такие вот колесики. Так. Ставили. И чтобы тоже ножки держались, нам надо сделать полочку. И чтобы они не скользили. Так. Вставляем. Так, что тут, тут не вставляется? Вот. И вот такой вот мешочек для ножичков или ложечек там. Вот. Это у нас целая кухня. А сейчас я вам покажу, вернее, будем расставлять продукты. Вот это все у нас из набора. Много. Продуктов. Я вам каждый не буду показывать, потому что это займет очень много времени мы сейчас будем расставлять. Сперва будем в холодильник ставить. У нас фрукты поставим. Салатик. Пирог. Можно... Ой. Это потом мы поставим. Так клубника, кофе, крем для теста, так, молоко, вот такую вот приправку. Водичку, кетчуп, И вот такой вот клюквенный соус такой. Вот. А еще у нас есть тут яйца. Мы их поставим вот сюда. Вот. Так. Есть у нас формочки для льда. И. Ну и в принципе все. Холодильник у нас... Ой, ладно, ничего, готов. Теперь вот сюда вот мы поставим... В духовочку мы поставим макарончики и яичницу. Тут у нас есть, чтобы развешивать. Так, рукавичка, прихватка, вернее. Полотенечко сюда поставим. У нас есть вот такой вот набор чашечек, чайничка и тарелочек. Там мы тоже поставим на полочку. Так. тарелочки мы поставим вот сюда вот в шкафчик. Тарелочки и стаканчики. Закрываем. И осталось нам развесить приборы. Ножичек, как я вам и говорила, мы Положим вот сюда вот один у меня потерялся, но ну, а вместо него можно положить ложечку. Так вот так вот. Она вот так входит. Компот. Поставим на полочку. Так, яблочки. А, для яблочек есть вот такая вот штучка ее мы поставим вот сюда. И в вазочку поставим тюльпанчик. Омлетик на столик. Котик. Полотенечко возле раковины. И миксер. Можно на холодильник. Вот такая вот наша вся кухня. Вы можете ее расставлять по-другому, как захотите. Ну а если вам понравилось видео, ставьте лайки на мой канал. Будьте моими подписчиками. И всем пока. До скорых встреч.